Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Козерог. Второй прогноз. Январь 2026. События на пороге и знаки судьбы. Давайте узнаем, чего вы не видите. Или то, что от вас, возможно, скрыто. Может быть, и вы о чем-то не предполагаете. И вообще давайте допустим, что мы на самом деле не все знаем, не все можем предположить или рассмотреть так, как оно есть. Но те процессы, которые были запущены ранее, которые на таком более глобальном масштабе, все-таки они продолжат развиваться. А январь – последний месяц, когда Уран в ретро-движении, это обратное движение, буквально до 4 февраля. Но в данном случае Уран будет нам помогать свое благополучие обустроить как-то более конкретно, более четко, чтобы жизнь пошла с правильной ноги, и будет помогать завершить какие-то сложные темы, волнующие истории, расставить логические точки в тех вопросах, в которых мы изрядно подзастряли. В центре внимания наше благополучие. И вовсе не обязательно, что кто-то нарочно от нас что-то скрывает. Мы сами можем тоже быть, как и во власти предубеждений, или чего-то не видеть. Вот давайте и узнаем. У нас две колоды, и первая – это у нас цыганский оракул Сибила. Достанем 3 карты, как знаки судьбы. Вот на чем акцентирует внимание вас эти карты. И первая карта, чего же вы не видите? Первая карта, первый знак. Вторая карта, события на пороге. И третье, событие самого начала месяца. Вот с чем это будет связано? Вторая колода, 78 дверей. Открытые двери или закрытые. Каковы ключи? Метафорическая колода, и можно сразу видеть, действительно открытые или закрытые. Переложите на события своей жизни, что вам желает сказать или подсказать метафора. Первая карта – что придет. Что же придет в вашу жизнь? Может быть, и спешит. А что уйдет? Что будет продолжаться? Чем не соблазняться? Ну, как будто нам туда не надо. А на что соглашаться? Что вам будет помогать? И чего опасаться? С чем нужно быть осторожным? Чего же вы не видите? Постоянство. У вас есть, может быть, конкретная персона, которая, у кого-то сомнения, да? Но вот какое-то постоянство, оно все-таки присутствует, да? Может быть, это где-то карта говорит, чего вы не видите. Для вас будут важны люди, которые не на какой-то сиюминутный порыв, да, эмоциональный, а те, на которых вы можете положиться. Карта нам говорит также, что не время, может быть, это уже с учетом ретро-урана, не время начинать что-то новое. Допустим, по крайней мере, мы говорим об январе. Вы решили, что ну нет, этим я не буду заниматься, все бросил, хотя это на вас вообще не похоже, но тем не менее, мы все разные. И что-то там начал другое. Вот, видимо, нет. Тут ваше тоже постоянство. Вы люди надежные. И карта говорит, что добрые дела наспех не делаются. Может быть, и потребуется настойчивость. Или пока нет чего-то такого, знаете, как метаморфозная перемена, чего-то резкого. Вот чего вы не видите, да? Какой-то период может продлиться и еще, ну, так затянувшись. Если мы берем Уран в обратном движении до 4 февраля, как я сказала. Но далее он останется еще пока на несколько месяцев в знаке Телец. И поэтому все вопросы благополучия, то, что я говорила еще до карт, это продолжит развиваться. Но Уран уже примет в Тельце прямое движение. И поэтому некоторые темы, они как будто в решении своем будут ускоряться. И вот с 4 февраля по 26 апреля ну, я могу предположить, что там как-то динамика будет поактивнее. Наверное, до 4 февраля мы не можем сказать, что уж прямо тут мы внесли полную ясность. Но нам самим определиться, как минимум, внутренне нужно. А я вас хочу пригласить, чтобы не останавливаться долго, подробно, на свой сайт. Я оставлю ссылку в описании под видео. Переходите, там у меня есть статья «Коридор возможностей на 2026 год». Я попыталась соединить планетарные транзиты и нумерологию, обозначив четкие даты. Вторая карта.
События на пороге, карта вдовец. Есть какая-то история, а может быть и человек у кого-то конкретно. Возможно, это вы сами. Потому что меня смотрят люди из разных стран, и где-то сейчас идет война. Но нам говорят о той истории, которая, в общем-то, она завершилась. И это, как ни странно, событие на пороге. Может быть, в связи с этим событием какие-то ряд вопросов, которые вытекают, да, и вам придется чем-то заниматься. У кого-то наследство, к примеру. У кого-то из вас вот эти разочарования, очень сложные эмоции, тягостные, то тогда нужно, ну, может быть, уже как будто продумать, что жизнь, она идет вперед. И теперь это уже не имеет какого-то глобального значения. Мы оставляем в нашей памяти. Мы оставляем это, если это и ситуация, которую вы не могли изменить, но это уже случилось, уже что-то случилось, да, все-таки вдовец. И тогда это будет говорить, что какой-то, может быть, и прошлый опыт все же стоит оставить для себя именно как ситуацию, уже без эмоций. Вот по этой карте эмоций уже нет, но есть какой-то опыт. С чем это связано? Какие-то вопросы. А мы какой-то опыт не должны повторить, грустный. Карта легкомыслия. Правда, перечеркнуть и сказать, что, ну нет, это мне тут показалось, или, ну, к примеру, да, может быть, это нам просто говорят о какой-то пережитой вами ранее ситуации. С одной стороны, нельзя повторить ошибку по аркану легкомыслия, а с другой стороны, ну, больше идут подсказки, что ты где-то, тебе прошлое, Козерог, будет помогать. Куда нужно, может быть, идти, а куда не нужно. Следующая карта у нас купец. Какие-то товарно-денежные отношения. Может быть, и дворянин. Карта вам подсказывает все-таки с первых дней месяца, да? Будьте аккуратны, может быть, и к разного рода людям. Не всегда то, что нам транслируют, на самом деле оно так и есть. Мы иногда сами можем искаженно что-то видеть. Вот выпадает дворянин, да, это в целом благородный человек. Ну, этот, я должна сказать, карты не меняли ни изображения, ни значения. Вот когда были созданы, так они созданы. Они так и остались, дошли до наших времен. Поэтому будем перекладывать на нашу современность. Но значение именно благородства, да? Ну вот мы можем как будто смотреть, от обратного нам карты показывают. Благородный человек, а по факту товарно-денежные отношения. И карта легкомыслия. Вот с кем-то вам нельзя или в каких-то вопросах проявить легкомыслие. Именно потому, что это будет, может быть, и выглядеть где-то пафосно, торжественно, с какими-то обещаниями. Но по факту тут будет вот именно товарно-денежный интерес, и вот какое-то легкомыслие нельзя допустить, а у вас как будто что-то подобное уже было. Нам иногда судьба преподносит уроки, которые очень похожи. Вот тут какое-то ожидание у вас точно должно завершиться. Или, по крайней мере, важные выводы. Если в вашей жизни есть ожидания, неважно по какому поводу, кто-то ждет работу, отправил резюме или уже были договоренности, встречи, собеседования, и вам говорят, мы вам позвоним, или мы вам там напишем, может быть, имейл. И тишина. Время делать выводы. Значит, может быть, этот вариант не совсем тот, который вам нужен. А возможно, это связано с конкретным человеком, который тоже вам что-то обещал. И, тем не менее, обещание затянулось, и тоже время делать выводы. Видимо, мы пока не торопимся в январе, но выводы делать хорошее время. События с первых дней месяца. Ну вот, наверное, какая-то побудительный мотив вот к подобной истории. Получение либо письма, либо какую-то новость вы получите, может быть, и документ. Может быть, свидетельство какое-то. Я не имею в виду документ, а свидетельство, когда информация важная к вам приходит, и она вас, ну, где-то определяет в некоторых границах временных. И вы понимаете, что вам теперь себя нужно как будто реорганизовать. И уран ретро– это все то, что с приставкой «пере». Переписать, перезаключить, пересчитать. И здесь у кого что? У кого-то контракты рабочие или брачные контракты.
Может быть, это и бумаги, отчеты, математические какие-то подсчеты переделать, переписать, потому что вроде как мы не можем это оставить без внимания. Но и замечтаться ни разу. Опыт в данном случае. Причем тот опыт, который сын ошибок трудных, он вам помогает. Аркан священник. Священник это тот, который, ну опять же, переложим на нашу реальность. Тут ведь предыдущая карта посыльный. У нас посыльных уже, в общем-то, и нет, хотя кое-где они могут быть, да, но не в той конфигурации, как на карте. Поэтому тут я могу предположить, что это даже какой-то важный разговор, беседа может состояться где-то в начале января с какой-то важной персоной, мои дорогие. Может быть, это и известие о том, что что-то будет меняться. Возможно, вы важную бумагу ждете или какой-то документ. Действительно, или ответ какой-то. Вот вам нужно, вы получите какую-то все равно бумагу. Но, может быть, это и разные какие-то истории. Но вам, я бы сказала, нужно ориентироваться на то, что более конкретно. Кто готов с вами не просто, ну, на уровне разговоров вам обещать что-то или рассматривать какие-то позиции, а тот, кто готов перейти к какому-то делу, к оформлению. И даже при оформлении нужно быть внимательным. Но здесь мы можем заключить что-то, подписать. И в конечном итоге останемся довольными. Или прояснить, может быть, мои дорогие священник, да, когда мы, ну, все-таки эта персона такая очень знаковая какая-то есть в вашей жизни. И, может быть, от этого человека, от конкретного письмо или сообщение какое-то, которое вас обрадует. Но, тем не менее, вот и не замечтаться было бы неплохой практикой. Что придет в вашу жизнь? Если здесь священник, то здесь у нас верховный жрец. Это карта Иерофант. Мы говорим часто по судьбе. Да, тут есть судьбоносный момент. Считайте, у вас две таких карты в разных колодах. Это всегда система и иерархии. Это как ступени иерархии. Может быть, кто-то строит карьеру. И что придет? Вот какие-то вопросы по части вашей или карьеры, вашей занятости, работы сейчас или работы последующей, каких-то важных согласований. Может быть, действительно, обещаю немного, конкретики мало. И разговоров или этих собеседований было тоже достаточно. Но пока вроде как воз и ныне там. Но тем не менее, что придет? Видимо, шаг за шагом вы для себя вот так планомерно, настойчиво проясняете, как и, знаете, самую надежную какую-то, как хочется сказать, стезю или направление, чем вы будете заниматься. Может быть, не обязательно в январе. Это на последующий период. Вот вам сейчас нужно, правда, с чем-то определяться. Иногда карта будет говорить о личной жизни, тоже по этой карте идет. И венчание, мои дорогие, да, оформление отношений. Но тут может быть и любое другое оформление, да, вот по части работы или каких-то бумаг. У кого-то согласование, ну, правда, у кого-то наследство или нужно отправиться в высокие инстанции к официальным лицам. Официальные лица тоже где-то предусмотрены, да, потому что они нам как раз говорят, как мы можем сделать и как мы сделать не можем. Здесь, в принципе, буква закона, мои дорогие, для вас имеет значение. Но если мы и про документы, проверяйте эти документы. Как известно, что там написано пером, не всегда мы можем исправить. Хотя у кого-то может быть и отчет, когда придется переделывать и что-то так в скором каком-то режиме. Но мы сами поступаем по закону. Причем по тем законам, знаете, каким-то не просто на бумаге, да, вот в вашей местности, но имеется в виду и менталитет, где вы проживаете. Мы здесь не идем в какой-то противовес или противоречие, противоборство, да, но и с сильными мира сего или буквально с руководителями. Но тоже тут мы никаких конфликтов не создаем. Или мы понимаем, что вот мы на что-то не влияем. Но, видимо, для вас часто по этой карте какой-то очень важный вопрос может решаться в январе. А что уйдет? Ожидание какое-то уйдет, правда, мои дорогие? Поэтому, скорее всего, шаг за шагом, вот так, пусть постоянно, пусть не за один день, а может быть, эта история растянется на несколько дней, может быть, даже с заходом
На февраль я проговорила это, потому что ретро-уран до 4 февраля, а уже потом как-то там поживее все пойдет. По крайней мере, я так могу предположить. Но так или иначе, какое-то вынужденное ожидание у вас заканчивается. Что будет продолжаться? Ух ты, карта мага. Она может свидетельствовать буквально о том, что вы можете столкнуться с теми людьми, которые в вас заинтересованы. Ну, в принципе, это может быть работодатель. Он не должен нас любить или не любить. Это должна быть какая-то нейтральная позиция. Именно люди, которые имеют к нам какой-то интерес, и у нас может получиться с ними взаимодействие. Это будет продолжено. Конечно, это могут быть и те люди, которые, ну так, со знаком минус, скажем, имеют свой интерес какой-то такой вообще отдаленный, и вам об этом не скажут. Вот будет какая-то, я не могу сказать, что это двойственная ситуация, но вот какое-то время у вас все равно будет продолжаться, как, когда вы что-то наверняка, но, может быть, даже вам придется научиться, слушая свою интуицию, понимать, что же на самом деле означает полученная новость или услышанное какое-то, ну, сообщение, или предложение от конкретного человека. Вам придется все время анализировать. Но и вы ведь сами в тех же энергиях. У вас сила, понимаете, есть как постоянство. Вы, в принципе, люди такие крепкие, надежные, очень работоспособные. Но не все мы можем буквально высидеть, как яйцо. Здесь нужно меняться. Ведь это Меркурий, мои дорогие, по сути дела. А Меркурий, как известно, он очень гибкий, он лобильный. Сегодня одна ситуация, завтра она изменилась. Сегодня одна возможность, может быть, через 5 минут раз тебе и какая-то метаморфоза, и начинаются перемены. Вот это будет тоже, мои дорогие, продолжаться. Вам нужно будет, может быть, отстраивать и новые правильные социальные связи. Может быть, и себя немного изменить по части работы, изменения графика. Вот ко всякого рода переменам. И если мы так гибко подходим, то мы понимаем, что, в принципе, и для нас-то нет ничего невозможного. Мы сможем все. Чем не соблазняться? Ну, я бы сказала, когда мы просто сидим и ждем, и вдруг оно там что-то как-то само, да, изменится. Нет, скорее всего, нет. Не соблазняться тем, что все же по этой карте мы складываем оружие. И просто отдых вот идет тоже. Может быть, отдых не должен длиться слишком долго. Ну, праздники у нас как раз в январе, вот об этом нам тоже говорят. Может быть, и не соблазняться, опять же, пустым обещанием. Все же, если мы отталкиваемся от метафоры этой карты, двери закрыты, да? В предыдущих как будто и дверей-то нет. По четверке мечей дверь закрыта, но человек как будто идет мимо. Может быть, это он желает так вот продемонстрировать, да, что, ну, я просто прогуливался. Может быть, это даже тот человек, который хочет остаться незамеченным. Поэтому будут такие персоны, мои дорогие, я уже об этом скользко говорила, которые говорят одно, действуют по-другому. Или обещают вам что-то, а на самом деле человек уже где-то про себя решил, скорее всего, нет. Поэтому для вас вот этот баланс нужно держать. Может быть, и вам где-то тоже захочется, ну, какую-то такую игру, да, вот как остаться невидимкой, но уйти от какого-то вопроса, но, видимо, не явно не в январе. Тут ваша задача именно что-то прояснять, как будто и искать эту правду и находить. На что соглашаться? Карта заслуженного успеха. У кого-то буквально может быть вторичный доход. Или онлайн какая-то работа, может быть удаленная работа, кто-то подумает о работе дополнительной. И уран, как известно, он все дробит. На самом деле было бы неплохо вторичный заработок, вторичный доход, пассивный доход. У кого что? У кого на какие возможности есть, как и собственные ресурсы, так и, понятно, интерес. Вот именно лично ваш. У кого-то из вас это может быть как вообще работа, не просто удаленная, а когда вы можете работать на дому из любой точки мира. Может быть, вы будете что-то изучать. Это что, на что соглашаться. Для кого-то из вас по работе, может быть, необходимо будет пройти буквально какие-то курсы. И неважно, сколько дипломов у вас за плечами.
а может быть именно курсы какие-то, да, как навык, скилл получить. А курсы мы можем пройти достаточно за короткое время, и вы к этому будете приступать, потому что вы понимаете, это будет важно для вашей карьеры, для вашего благополучия. И такой вариант тут тоже может быть. Здесь могут нам предложить какую-то поездку, и тогда нужно, может быть, и съездить, и разузнать, увидеть что-то своими глазами. Не замыленным глазом, не предположениями, а что есть по факту. Вот это для вас, оно будет, ну, как и во благо, и как будто на это нужно соглашаться. Чего опасаться? Но вот этот заслуженный успех, он не семимильными шагами, мои дорогие козероги. Тут действительно вот как карта постоянства. В данном случае вот это прекрасное качество, которым вас наделила природа, вполне вероятно, оно вам будет в январе как-то особенно помогать. Король кубков. Вот есть человек, который много, может быть, и обещает у вас. Все-таки это позиция, чего опасаться. Но как-то мешкает, медлит. Нам показан могучий русал, который ждет свою русалочку. Двери открыты. Воспоминания какие-то. Вот вам мешают воспоминания. Ну, может быть, и конкретный человек, да, чего опасаться, когда нам говорят, что человек может просто не потому, что он вас хочет обмануть. Нет. Но, возможно, у человека какие-то свои дела, заботы или какие-то свои проблемы, почему нет. Но вот может быть такое, по крайней мере, в январе, когда вам даже, может быть, прежде что-то пообещали, а вот оно не будет решено. Может быть, опять же, персона будет занята чем-то своим, совершенно необходимым, неотложным. И это где-то пока висит на уровне обещаний, приятных воспоминаний. Но я бы еще сказала, ведь это карта эмоций. Но, видимо, поэтому опасайтесь эмоций. Они могут быть разными. Но и, наверное, с учетом карты вдовец, не устраивайте сеансы самокопания. Не устраивайте себе какой-то ненужной глубокой философии, мои дорогие. Вот то, что есть на поверхности, а то, что наоборот скрыто, да, или вы видите, как двойственная какая-то ситуация, двойственный человек. Вот тут наоборот. Нужно не сесть и сложить оружие, а как-то постараться прояснить, с чем-то определиться. Но я бы так сказала, что либо личная жизнь, либо сфера вашей занятости, работы и откуда к вам приходят деньги. Вот это в центре внимания в январе. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые козероги. А я благодарю вас за то, что вы смотрите видео, за то, что вы мне пишете искренние, душевные комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал. Читайте мои публикации, повторюсь, все ссылки в описании под видео. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.